Прекрасные стихи, какие замечательные песни. Я так счастлива сегодня, что просто вот состояние какое-то необыкновенное, состояние нежности, состояние вот влюбленности, да, в вас всех, состояние вот, и пускай это осень, она такая вот, но я люблю осень, наверное, мы все любим осень, все поэт. Вот. Рима, ты сегодня обворожительно, потрясающе, вся глазка могу от тебя отодрать, честное слово. Вот такой всегда и будет. А вообще, вот, что такое поэзия, это, конечно, тайна, да? И, наверное, когда я была в Аркаиме, для меня это было большое, огромное такое потрясение. И вот я хочу немножко пару стихов почитать оттуда. Обугленное чрево городище, на дне колодца целый лишь кувшин, прошли века, и хмурый ветер свищет, а по дорогам где-то шелест шин, босая. В самом сердце городища на площади стою, теперь здесь камень. Из-под земли гул голосов заслышав, во мне очнется и заплачет память. И вновь заговорит язык кочевий, на скате крыш играют псы да дети, народу выбирают новый жребий жрецы, и в гулком сумрачном рассвете еще струился дым печей плавилин, и для войны кипело в них железо, а на востоке собирался ливень и грохотало в окоеме леса. В трехмерном твоем пространстве и чувственно, и легка с тобою в ликующем танце взмываю под облака, еще не знаешь, что будет, и все-таки не страшусь, когда обрываюсь из будин и мудрой казаться чусь. Там, на горе покаянной, в траву ничком и ползком овладевают тайны бороться в себе со злом, и опадаю навзничь, в истоме веки смежив, еще не знаю, что значит теперь по-другому жить. Корежат суставы, чрево исполнено новых сил, словно молодую деву Господь крестом осенил. Там, на горе покаянной, радости, слезы враз, тихой молитвой невнятной в блеске сияющих глаз, в космосе полуденном, розовом, золотом, на взгорье святом и тронном ангел коснется крылом, ангел души коснется легкой травинки сродни, скроется в травах солнце светлые наши дни, падают звезды с неба, сколько желаний в них, явный кажется небыль, даже ветер затих. На шаманском пространстве и на горе любви ждут нас дороги странствий, ждут нас счастливые дни. Здесь уже все по-другому, мысли и сразу в дела. Это раньше, как в омут, здесь новые берега. Спасибо.